Krishna, спасибо. Okay. Kartali, yes. Dlamanir. So, Gadartha, can you follow если я воспеваю, вы можете следовать? Не умею. Сейчас. Окей, окей. Искон набережный челный ятреки. Джай! Искон набережный челный преданик ки. Джай! Всем вам ки. Джай! Джай! Его святейшество Бхактани Махарадж ки. Джай! Извините, пожалуйста. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana. Shri Govinda Gopinatha Madana Loha Jaya Shama Kunda Radha Kunda Kiri Govardhan Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan Jaya Krishna, Jaya Vrindavana,
Shri Govinda Govinda Madana Bhavana Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Shama Kunda Radha Kunda Kiri Gavadan Kali Nija Muna Jaya Jaya Mahabhan Shabakunda Radha Kunda Kiri Gavadan Kalim Nija Muna Jaya Jaya Mahabhan Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Take a look at
Я очень счастлив находиться в вашем обществе в Набережных Челнах в Исконе. I came here first. Yes, Abel. Maybe it was 94. Впервые я побывал в Набережных Челнах, может быть, в 1994 году, но точно не помню. There was not much Iskon Набережные Челны. Искон не особо был развит в те годы в Набережных Челнах. Что-то только зарождалось, но еще в непроявленном состоянии было. Теперь я приезжаю в Набережные Челны ежегодно, и каждый год вижу, как здесь появляются новые, хорошие, преданные. So, Hare Krishna. Hare Krishna, преданные. Спасибо вам и извините, мы должны уехать завтра. Terrible. Ужасно. Простите нас за то, что мы завтра уедем от вас. But you can come and join us in Rathayatra in Kazan. Но все могут присоединиться к нам на Радхаятру в Казани. Shri Jagannath Rathayatra Mahotsava ki. Jai! How many of you will be there on in the Rathayatra? Кто из вас собирается поехать на Радхаятру в Казань? Я буду. Okay. Why so few? Почему так мало? Oh, it's very bad. Я расстроен. Anyway, try to come. It'll really be a lot of fun. Постарайтесь приехать на Радхаятру в Казань, у нас там будет весело. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Bhagavate Vasudevaya. Om namo
So we're going to read this evening from Bhagavad Gita as it is. Translation and commentary by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Chapter 3, Karma Yoga, text 9. Так, сегодня вечером мы читаем Бхагавад-гиту, как она есть, в переводе и с комментариями Его Божественной Милости Ачхе Бхактивиданты Свами Шрилы Прабхупады. Глава 3, текст 9. Карма-йога. And actually, we are going to read a few verses, I think from verse 5, actually, up to 9 we'll read. Я бы хотел, чтобы мы прочитали несколько текстов, начиная с 5. Okay. Yagyaratat Karmano Yatra Loko Yam Karma Bandana Tat Arta Karma Kanteya Sangha Samachara Yagyartat Karmanon Yatra Lokoyam Karma Bandana Tadartam Karma Konteya Mukta Sangha Samachara Mukta Sangha Samachara Yagyartat Karmanon Yatra Yagyartat Karmanon Yatra Lokoyam Karma Bandana Lokoyam Karma Bandana Tadartam Karma Konteya Mukta Sangha Samachara Mukta Sangha Samachara Yagyartat Karmanon Yatra Yagyartat Karmanon Yatra Lokoyam Karma Bandana Lokoyam Karma Bandana Tadartam Karma Konteya Tadartam Karma Konteya Mukta Sangha Samachara Mukta Sangha Samachara Yagyardhat Karmanon Yatra Yagyardhat Karmanon Yatra Lokoyam Karma Bandhana Lokoyam Karma Bandhana Tadartham Karma Kaunteya Tadartham Karma Kaunteya Mukta Sangah Samachara Mukta Sangah Samachara Yagyartha Karmano Nyatra Yagyartha Karmano Nyatra Lokoyam Karma Bandhana Lokoyam Karma Bandhana Tatartham Karma Kaunteya Tatartham Karma Kaunteya Mukta Sangah Samachara Mukta Sangah Samachara Ishwara Adyan, пожалуйста. Яжнартхат Кармано Нятра Яжнартхат Кармано Нятра Локаям Карма Бандхана Локаям Карма Бандхана Тадартхам Карма Каунтея Тадартхам Карма Каунтея Мукта Сангах Самачара Мукта Сангах Самачара Матиджи Яжнартхат Кармано Лобоям карма бандхана. Тадартхам карма каунтея.
Мукта Санга Самачара. Еще одна, пожалуйста, Матаджи. Яжна-кап-карма-дон-ятра. Локоян-карма-банхана. Тататхам-карма-каунтия. Мукта-санга-самачара. Последний перевод. Ягьярдхат. Ягьярдхат. Только ради Яги или Вишну. Только ради Яги или Вишну. Карманах. Карманах. Чем работа? Чем работа? Аньятра. Аньятра. Иначе. Иначе. Локах. Локах. Мир. Мир. Аям. Аям. Это. Это. Карма бандханах. Карма бандханах. Узы работы. Узы работы. Тат. Тат. Его. Его. Артхам. Артхам. Ради. Ради. Карма. Карма. Работы. Работы. Каунтея. Каунтея. О сын Кунти. О сын Кунти. Мукта сангах. Мукта сангах. Освобожденный от общения. Освобожденный от общения. Самачара. Самачара. Делай совершенно. Делай совершенно. Translation. Work done as a sacrifice for Vishnu has to be performed. Otherwise, work causes bondage in this material world. Therefore, O son of Kunti, perform your prescribed duties for his satisfaction. And in that way, you'll always remain free from bondage. Перевод текста. Любая деятельность должна выполняться как жертвоприношение Вишну, иначе она явится причиной рабства в этом материальном мире. Поэтому, о сын Кунти, выполняй предписанные тебе обязанности ради его удовлетворения, и ты будешь всегда свободен от этого рабства. Комментарий Шрилы Прабхупады. Поскольку человек должен работать хотя бы просто для поддержания тела, то предписанные обязанности для каждого конкретного социального положения составлены с таким расчетом, чтобы эта цель могла быть достигнута. Ягья означает Господь Вишну или совершение жертвоприношения. Все жертвоприношения предназначены для удовлетворения Господа Вишну. Веды указывают «Яджно вай Вишнун». Другими словами, одной цели служит как совершение предписанных жертвоприношений, так и непосредственное служение Господу Вишну. Поэтому сознание Кришны является также формой яги, предписанной в этом стихе. Система Варнашрама имеет ту же цель – удовлетворение Господу Вишну. Варнашрама чаравата пурушена парахпуман вишнур арадхьяте Вишну Пурана. Поэтому каждый должен работать во имя удовлетворения Вишну. Любая другая деятельность в этом материальном мире явится причиной рабства, поскольку как добрые, так и злые дела имеют свои последствия, а любые последствия связывают совершающего эти дела. Таким образом, чтобы удовлетворить Кришну или Вишну, необходимо действовать в сознании Кришны. Выполняющий такую деятельность достигает стадии освобождения. Это великое искусство, и сначала оно требует очень опытного руководителя. Поэтому каждый должен усердно трудиться, руководимый опытным преданным Господа Кришны, или же непосредственно самим Господом Кришной, Господом Кришной, как это довелось Арджуне. Ничто не должно делаться для чувственного удовлетворения, но только ради удовлетворения Господа. Такая практика не только спасает человека от кармических реакций, но и постепенно поднимает его до уровня трансцендентного любовного служения Господу, которое одно способно привести человека в Царство Господа. Ягьяртат карманон ятра локоян карма бандана тадартам карма контея муктасанга самачара.
Любая деятельность должна выполняться как жертвоприношение Вишну, иначе она явится причиной рабства в этом материальном мире. Поэтому, о сын Кунти, выполняя предписанные тебе обязанности ради его удовлетворения, и ты будешь всегда свободен от этого рабства. So, as we mentioned, we will read a few verses before this, which give some background. Как мы уже сказали ранее, мы прочтем предыдущие стихи, чтобы понять предысторию. We will begin with text 5. Начнем с текста номер 5. Nahi kaschich namapi jatu tishta chakarma krit. Karyate hyavasha karnama sarva prakriti jayarugunai. Каждый вынужден действовать в соответствии с качествами, данными ему гунами материальной природы. Поэтому никто не может удержаться от деятельности, даже на мгновение. Кармендриани самьямья, я асте манасасмаран, индриартан вимудатма, митьячараса учете. Тот, кто удерживает свои органы чувств от действий, но чей ум привязан к объектам чувств, несомненно, сам себя обманывает и называется притворщиком. Яствиндриани манаса ниям я рабатер джуна кармендриай карма йогам асактаса вишишате. С другой стороны, тот, кто искренне пытается контролировать умом активные органы чувств и занимает их деятельностью в сознании Кришны, без привязанности к материальному, стоит гораздо выше. Now this is text 8. Ниятам куру карматвам, карма джьяйо я кармана, шарира ятрапи чате, на просидьед а кармана. Текст 8. Исполняй предписанный тебе долг, ибо это лучше, чем не работать. Без работы невозможно даже поддерживать свое материальное тело. And then this verse now, verse 9. Ягьяртат карма ноун ятра. Локоям карма бандана. Тадартам карма контея. Мукта санга самачара. И теперь 9 текст еще раз. Любая деятельность должна выполняться как жертвоприношение Вишну, иначе она явится причиной рабства в этом материальном мире. Поэтому, о сын Кунти, выполняй предписанные тебе обязанности ради его удовлетворения, и ты будешь всегда свободен от этого рабства. Нама Ом Вишну Падая Кришна Престая Бутале Шимати Бхакти Веданта Свамини Тинамини. Намасте Сарасвати Деви Гаурвани Прачарани. Нирвишеша Шуньявади Пасчача Дежатарани. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Vanchakalpa Charubhyascha Kripa Sindhu Bhyavacha Patitanam bhavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. So yes, I'm really very happy to be with you again. Еще раз хочу сказать, насколько я счастлив быть вместе с вами. And I'm really sorry that it's only for one evening and tomorrow morning. И мне действительно жаль, что я задержусь здесь всего лишь один вечер и одно утро. I think we must ask Krishna to give us one extra week in a year. Я думаю, нам стоит попросить у Кришны одну дополнительную неделю в году. I think it's important because we're running out of time. Я думаю, это важно, потому что нам времени не хватает. So we need 25 hours a day. Нам надо, чтобы было в сутках 25 часов. 8 days a week. А в неделе 8 дней. 53 weeks a year. 53 недели в году. Будет достаточно? Может быть, нет. Нет.
Well, one other thing I'd like to draw your attention to. Я бы хотел обратить ваше внимание на один момент. We are very fortunate here to have with us one very nice devotee. Все мы очень удачливы, потому что среди нас находится один замечательный преданный. Do you know Sanatan Goswami Prabhu? Знаете ли вы все Санатана Госвами Прабху? Да. Да, нет. Okay, anyway, now you do. There he is. Те, кто не знает, посмотрите на него. Вот он, и запомните его, пожалуйста. Sanatan Goswami Prabhu ki. Yes. Take advantage of his association. Пожалуйста, воспользуйтесь случаем и получите его общение. So now this chapter is called Karma Yoga. Глава, которую мы читаем, называется «Карма-йога». Yoga means to link with God. Йога — это означает связь с Богом. There are many forms of yoga. Существует несколько видов или форм йоги. And I'm sure we've all heard the term before many times. Я уверен, что сам термин йога мы слышали множество раз ранее. So, well, yes, yoga means to link with God and karma. In this context, karma means your natural duties in this material world. Йога — это означает связь с Богом, а карма означает твои предписанные естественные обязанности в этом мире. So, yeah. So, karma yoga means then you do your natural duties, what is easy for you to do, but in such a way it connects you with God. Карма-йога означает, что вы выполняете предписанные, естественные для вас обязанности, которые для вас легко выполнить, при этом связывая их с Богом. Yes, like we said, there are many forms of yoga. Как мы уже сказали, существует несколько видов йоги. You've heard of hatha. You are in many ways controlled by the body. Но вы находитесь внутри этого материального тела, и теперь вы находитесь под контролем этого тела. You cannot just do anything. Вам ничего не под силу, вы сами ничего не контролируете. If you have a male body, you have to function in male ways. Если у вас тело мужчины, то вам нужно вести себя по-мужски. If you have a female body, you function in some different ways. Если у вас женское тело, то вы ведете себя по-другому. So, but basically the point Krishna makes there in verse 5 is that while you have this material body, you will be forced to act in terms of the nature of the body, and you cannot really avoid it. Основной смысл пятого текста заключается в том, что Кришна говорит, пока у вас есть эти материальные тела, вам не удастся избежать действия в соответствии с тем, для чего предназначено ваше тело. So, Arjuna has the body of a warrior. He should use his body in that way. Тело Арджуны, тело воина, и оно предназначено для сражения. Yes, and Arjuna, of course, he was saying, I won't fight. Арджуна сказал, я не буду сражаться. I will go to the Himalayas. Арджуна сказал, я отправлюсь в Гималаи. Do you have any mountains here in Nabarishni Chelni? В Набережных Челнах есть горы? Горы, yes. Маленькие. Anyway, so maybe you go to the Urals. Может быть, придется на Уральские горы отправиться. That was Arjuna's idea. I'm just going to go there and become like a hermit. Следуя идее Арджуны, нужно отправиться в горы и стать отшельником. I'll just sit down, cross my legs.
Я просто сяду со скрещенными ногами, close my eyes, закрою глаза and meditate, и погружусь в медитацию на что-нибудь. But Krishna is saying, you can't do that. Но Кришна говорит ему, ты не сможешь так поступить. Your body is the body of a warrior, and the warrior's body can't just sit down, do nothing. У тебя тело воина, говорит ему Кришна, и ты не сможешь в теле воина просто сидеть и ничего не делать. You have to engage your body in ways which are natural for it. Тебе нужно занимать свое тело теми делами, которые для него подходят. And just like we have here our dear little devotee children. Подобно тому, как у нас здесь присутствуют наши обожаемые преданные в детских телах. Hare Krishna, дети. Как поживаете? Харибол. So, Prabhupada, our spiritual master, when he was young, he had one particular young nephew. Шрила Прабхупада, наш духовный учитель, когда он был помоложе, у него был один племянник. So his little nephew was maybe 2 or 3, maybe 3 years old. Племяннику было 2 или 3, скорее 3 года от роду. And he was one of these very active little boys. И он был одним из тех активных, непоседливых мальчишек. I think all little boys are active little boys. Я думаю, что все мальчишки непоседливы. This little boy, he was very active. Ох уж этот мальчишка, он был так непоседлив. Очень энтузиастичный. He's this way, and then he's that way. Туда, сюда бегал. And then he's both ways. А потом и туда, и сюда одновременно. It was quite something. Это было что-то. And you couldn't stop him. Его остановить невозможно было. So Prabhupada thought of a way to stop him. Прабхупада разработал идею, как его остановить. I mean, not tie him up. Но не связать, конечно. This little boy liked kachoris. Этому малышу нравились кочори. Вам нравятся кочори? Слышали о кочори? Нет. Почему? What's wrong? This is terrible. В чем дело? Это ужасно, если вы не пробовали кочори. Anyway, kachori is very tasty snack. Кочори – это очень вкусная закуска. Particularly when Mother Kalindi Priya makes it. Особенно, когда матушка Калинди Прия готовит ее. So anyway, this little boy, he loved kachoris. Этот малыш обожал кочори. So Srila Prabhupada, as a young man, he told this little boy, you sit still for 2 minutes. И Прабхупада, он молодой человек, говорит этому малышу, так, ты сиди спокойно 2 минуты. I'll give you a kachori. Я тебе качори дам за это. And the boy, he heard the word kachori. He thought, wow, this is it. И как только малыш услышал слово качори, он тут же привлекся, вот оно. What on earth? This is the perfection of life. Вот оно, совершенство жизни. So he sat down very quietly. Он уселся абсолютно спокойный. For about 20 seconds. На протяжении 20 секунд. And then he was off again. И снова побежал куда-то. And off again. И снова побежал куда-то. Туда, сюда. He couldn't do it. His nature was just too strong. Он не смог высидеть и 2 минут, потому что его природа взяла верх. So we have our material bodies, and we have to engage them. У нас есть наши материальные тела, которые нужно занимать делами. If we don't engage them in the ways we want them to be engaged, they will engage in whatever way they like.
Если мы не в состоянии занять делами, которые благоприятны для наших тел, то тогда наши тела займутся другими делами по собственному выбору. Just like that little boy. Как вот тело этого мальчика. Srila Prabhupada told the story of the scorpion and the horse. Srila Prabhupada рассказывал историю про скорпиона и лошадь. Слышали о скорпионе? Да? Нет? Anyway, if you ever see a scorpion, avoid it. Если вы когда-нибудь увидите скорпиона, лучше с ним не пересекаться. They're worse than mosquitoes. Скорпионы опаснее комаров. So this horse, the scorpion and the horse arrived at the bank of a river. Скорпион и лошадь встретились на берегу реки. And they had to cross the river. Им нужно пересечь реку. And scorpion said to the horse, you know, I'm very small. It'll be very difficult for me to get across. Can I climb on your back and then you carry me across? Скорпион говорит лошади: знаешь, я такой маленький, мне будет очень сложно пересечь реку. Могу ли я взобраться к тебе на спину? Ты большая и сможешь перенести меня на другой берег. And the horse said, no, no, no. You'll bite me. И лошадь говорит ему: да ни за что, ты же меня укусишь, ужалишь. The scorpion said, no, I wouldn't do that. И скорпион говорит лошади: я не стану тебя жалить. You would be helping me. Why would I bite you? Ведь ты мне помогаешь. Зачем мне тебя жалить? So horse said, oh, all right then, but don't bite me. Лошадь говорит: ну хорошо, уговорил, но только не вздумай меня ужалить. So now they're crossing over the river. И вот они пересекают реку. Suddenly, bang! The scorpion bit the horse. Внезапно, на тебе, лошадь. И скорпион ужалил лошадь. Oh, the horse was so upset. Лошадь очень расстроилась. Why did you do that? Зачем ты так со мной? I'm helping you. Я же тебе помогаю. You promised you wouldn't do it. Тем более ты обещал, что не будешь меня жалеть. And scorpion said, I know, I'm sorry, I'm really sorry. И скорпион говорит лошади: да знаю, знаю, прости уж меня. But I just couldn't stop myself. It's my nature. Я просто не смог сдержать себя. Такая уж у меня природа. So this is the point that Krishna is making in verse 5. Об этом говорит Кришна в пятом тексте. And then in verse 6, Krishna goes on to talk about someone who may try to do what Arjuna is suggesting he'll do. В шестом тексте речь идет о тех людях, которые собираются сделать то, что предлагает сделать Арджуна. I don't want to make it too complicated because maybe some of you haven't read Bhagavad Gita. Не хочу усложнять сегодняшнюю лекцию, потому что, может быть, некоторые из вас не читали Бхагавад Гиту. But here in verse 6, Krishna says, one who restrains the senses of action, but whose mind dwells on sense objects, certainly deludes himself and is called a pretender. Тот, кто удерживает свои органы чувств от действий, но чей ум привязан к объектам чувств, несомненно, сам себя обманывает и называется притворщиком. Someone is just putting on a front. I am very spiritual, look at me. То есть кто-то просто находится в образе: я очень духовен, посмотрите-ка на меня. Because on the physical level, it may be easy to put on an act. Потому что с физической точки зрения достаточно легко действовать. We may put on our dhoti and kurta. Мы можем легко надеть дхоти, надеть курту. Or our sari. Или сари. And big tilak. Нарисовать большую тилаку. Oh, beautiful tilak. And then we come to the temple. Our hand is in our bead bag.
с красивой тилакой мы заходим в храм, рука у нас в мешочке для чёток. And we walk around very serious. И мы очень серьезно ходим по алтарной. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. And the other devotees think, wow, what a good devotee. А другие преданные смотрят на него и думают, ну какой же хороший преданный. But in the mind, the devotee is thinking of something else. Но в своем уме у этого преданного совсем другие мысли. What time is prasada? Так, во сколько прасад сегодня? When can I go home? Когда мне домой уже можно будет отправиться? And when they go home, а когда домой эти такие преданные отправляются, they lock the door from the inside, запираются дома изнутри, see that no one is watching, оглядываются по сторонам, чтобы убедиться, что никто их не видит, and switch on the television. И включают телевизор. Дом 2. Or switch on the hi-fi. Или включают стереосистему. Demobila. And make sure no one is watching. И также предварительно убедившись, что никто не наблюдает за ним. So it's possible. It's possible. It's not so hard to put on an act. То есть с физической точки зрения что-то сделать не так уж и сложно. At least for a little while you could do that. По крайней мере, на протяжении какого-то времени можно что-то делать механически, это не сложно. I was listening the other day to Srila Prabhupada. Несколько дней назад, позавчера я слушал лекцию Шрилы Прабхупады. And Prabhupada was telling Shri Shri Gaunitai Ki Jai. Prabhupada was telling the story of the jackal. Prabhupada рассказывал в этой лекции историю про шакала. This jackal, he went into the village. Этот шакал пришел в деревню. And he saw there was the laundryman was dyeing some clothes blue. И шакал увидел, как человек из стиральщик, да, который красил одежду в синий цвет. And the man took the clothes out, and there's this big bucket of blue water. Стиральщик вынул одежду из корзин, в которой осталась голубая вода. And the jackal came and looked inside. Шакал подошел к ведру, заглянул. And jackal fell in the blue water. И окунулся в синие воды. And now you have blue jackal. И теперь у нас синий шакал. And jackal went back into the forest, and all the animals saw him. They couldn't believe it. Когда синий шакал вернулся в лес, его увидели все остальные животные и не могли поверить своим глазам. And they said, "Who are you?" И сказали, ты что за животное такое? Even the lion was astonished. Даже льва поразило. And jackal said, I have been sent by God. И шакал ответил, меня Господь послал. Бог. Из Бога. And you must pay your respects to me. Вы должны мне предложить свои поклоны. So all the animals were bowing down to the blue jackal. Все звери предложили свои поклоны шакалу. Even the lion and the elephant. Даже лев и слон. And jackal was thinking, this is great. Шакал подумал, как здорово. So everything was fine until the evening came. Все бы ничего, но вечером. In the evening, the moon rose. Вечером, ближе к ночи, взошла луна. And jackals, they howl at the rising moon.
А шакалы, они воют на восходящую луну. And jackal, you know, all, they're all, he's surrounded by all these animals. They are very devotional. И вот этот синий шакал в окружении преданных животных ему. And suddenly jackal sees it's the rising moon. И внезапно шакал видит восходящая луна. And he couldn't stop himself. И не смог удержаться. He just started howling at the moon. И начал завывать на луну. And the other animals thought, what is this? This is just a jackal. И другие животные поняли, что это обычный шакал. So, well, there was a famous American politician named Abraham Lincoln. Был такой известный американский политический деятель по имени Абрахам Линкольн. He said, "You can fool all of the people some of the time." Он сказал, ты можешь дурачить некоторых людей на протяжении некоторого времени. And you can fool all of the people some of the time. Ты также можешь дурачить всех людей на протяжении некоторого времени. But you can't fool all the people all the time. Но нельзя дурачить всех людей все время. So, yes, it is possible for anyone to put on an act for a little while. Для каждого человека это по силам. Механически выполнять какое-то действие на протяжении некоторого времени. But if it's something unnatural to them physically, psychologically, they cannot carry on indefinitely. Но однозначно дальше они не смогут продолжать действовать таким образом, если это неестественно для них с психофизической точки зрения. Like the six Goswamis. They would hardly sleep. Чтобы стрельнуть из лука во что-то. Переводчик. Нет. Переводчика, например, стрельнуть хотел. But then, so he's aiming. Then the king slipped. Он прицелился, хотел стрельнуть, и внезапно стрела соскочила. And the arrow jumped off the bow. Стрела соскочила с прицела, с лука. Cut off the top of his finger, a thumb. И отрезала ему верхнюю фалангу пальца. Oh, and the king was so upset. Look at this. Царя это очень расстроило. Только посмотрите на мой пальчик. Look, I lost part of my thumb. It's terrible. Я потерял фалангу пальца. Это ужасно. And the minister, you know what minister said? А что сказал ему министр? Кто знает? It's Krishna's mercy. Это милость Кришны. And King said, "What do you mean, Krishna's mercy? This is not Krishna's mercy." Царь сказал своему министру, какая еще милость Кришны? Разве это милость Кришны? But the minister said, "No, it's Krishna's mercy." Но министр продолжал, нет, это точно милость Кришны. King got very angry and told the soldiers. Arrest this minister. Царь настолько разозлился, что приказал солдатам арестовать министра. Lock him up, he's a nonsense. Бросьте его в тюрьму, он какую-то ерунду городит. So they locked him up. И его бросили в тюрьму. Some days later, the king went out hunting again. На следующий день. Чуть-чуть попозже, чем через один день, царь снова отправился на охоту. So he's out there moving through the forest. И вот он в лесу движется в поисках цели. Without the minister. Без министра. He got lost. И заблудился. He got arrested by some aboriginals. Он попал в плен к аборигенам. And they told him, "We will make you a human sacrifice for Mother Kali." Аборигены сказали ему, мы предложим тебя, как человеческое жертвоприношение матери Кали. So King, of course, he was extremely disturbed. Конечно, царь тут же впал в беспокойство. So the priest was preparing the king to be sacrificed. Священник подготавливал царя к человеческому жертвоприношению. And then he saw, oh, look, pa!
part of his thumb is missing. И затем он внезапно обратил внимание на отсутствующую фалангу. His body is not whole. Священник сказал: это бракованное тело какое-то попалось. We cannot offer him to Mother Kali. Такое нельзя предлагать матери Кали. Oh no! So they released the king. И царя выгнали. And king was so relieved. Какое же облегчение испытал царь. And he thought, wow, the minister was right. It really was Krishna's mercy. И тут до царя начало доходить, а министр-то был прав, это действительно милость Кришны. I lost part of my thumb. Я потерял часть своего пальца. So he went back and released the minister. Тут же он вспомнил про бедного министра, and вернулся и приказал выпустить его из тюрьмы. And he apologized to the minister. I'm so sorry. You were right. It was Krishna's mercy. Предложил ему свои извинения и сказал: ты был прав, это в действительности была милость Кришны. I'm so sorry for this offense of having you locked up. Извини меня, пожалуйста, за то, что я нанес тебе такое оскорбление и запер тебя в тюрьме. And minister, you know what the minister said? А что сказал министр? He said, no, it was Krishna's mercy. А министр сказал ему: это все милость Кришны. And king said, no, it was my nonsense. Царь сказал: так это же моя глупость, моя ошибка, какая милость еще? And the minister said, no, it was Krishna's mercy. I'll explain why. Министр сказал царю: нет, это была точно милость Кришны, сейчас я тебе объясню. If I was not locked up in jail, I would have been with you in the forest. Если бы ты не запер меня в тюрьме, я бы отправился с тобой на охоту в лес. I would have been arrested with you. Меня бы вместе с тобой в плен взяли. And they would not have sacrificed you because your body is not whole. И тебя в жертву-то не принесли, потому что у тебя тело бракованное. But my body is whole. Но со мной-то все в порядке. They would have sacrificed me. Тогда меня бы в жертву принесли. So it was Krishna's mercy I was locked up in the jail. Поэтому по милости Кришны я оказался в тюрьме. So you see, in the life of the devotee, Krishna is involved and Krishna is supervising everything. Кришна принимает личное участие в жизни своих преданных и ведет их в их жизнях. And in this way that a sincere devotee can see how whatever happens, it's Krishna's mercy. Таким образом, серьезный преданный понимает, что все, что не случается в его жизни, это все милость Кришны. So let us try and practice Krishna consciousness very systematically, very nicely. Давайте же постараемся практиковать преданное служение систематически и должным образом. And have nice morning program. Давайте завтра проведем утреннюю программу хорошую. Как завтра, да? Во сколько будет? Пять утра мангал арти. И после этого будет тулси пуджа и джапа. И так далее, и так далее. Please come. Пожалуйста, приходите все. Yeah, we'll have nice morning program together. И у нас будет замечательная утренняя программа вместе с вами. And then we can carry on with our duties during the day. А дальше в течение дня все могут приступить к выполнению своих обязанностей. Hare Krishna. Hare Krishna. Any comment or question? Комментарии, вопросы, пожалуйста. Sanatana Goswami Prabhu, пожалуйста. Commentary. Enlighten us. Sanatana Goswami Prabhu, вдохновите нас, пожалуйста, своим комментарием. Clear the confusion for us. Разбейте все наши сомнения. Any comment or question? Саша. Вопрос от Саши. Громко. Вопрос, скажите, пожалуйста, нормально ли это?
Иногда вместо утренней программы готовить завтрак для преданных. Допустимо ли это? Is it okay instead of morning program participating in morning program to cook breakfast for the Слышали? Вопрос от Саши. Нормально ли это, допустимо ли это вместо участия на утренней программе готовить завтрак для преданных? Well, the thing is, you know, if it is your duty as given by the bona fide temple authorities. Смысл в том, что если это служение, которым вас занимает истинный авторитет храма, then you should do it. Тогда вам необходимо выполнять это служение. But then they must give you some time, just a little later, so you can chant your rounds very nicely. Но также в вашем графике должно быть отведено время для того, чтобы вы читали свои круги. Like at least in our established temples, the deities have to be dressed every morning. В наших храмах стандарт такой: божества нужно переодевать каждый день. So the pujaris have to do that. Пуджари обязаны переодевать божества. But then when they finished after maybe after breakfast, then they must chant their rounds seriously. Но после того, как они выполнили свое служение, после завтрака, они должны погрузиться во внимательное чтение своих кругов. So it would not be good just, you know, cook in the morning and then after breakfast cook something more for lunch. Не должно быть так, что вместо утренней программы мы готовим что-то на завтрак, а после завтрака продолжаем готовить что-то на обед. And after the обед we cook something for ужин. А после того, как покушали, пообедали, продолжаем готовить что-то на ужин. Чуть-чуть попозже, может быть, 7 часов. Then we try to chant some rounds. А часов в 7 вечера присели почитать свои круги. It's not going to be very good for your Krishna consciousness. Для вашего сознания Кришны это будет неблагоприятно. So if it's the duty given by the authorities, we should do it. Но если авторитеты занимают нас служением, то мы должны выполнять это служение. But then immediately after breakfast, get into serious chanting. Но сразу же после завтрака необходимо погрузиться во внимательное чтение своих кругов. And sometimes have someone else cook, and you take part in the whole morning program. А иногда вас кто-то должен сменять на кухне, чтобы вы могли принять участие в утренней программе. Now this is more advanced level. Take rest very early at night. Либо еще один более продвинутый вариант. Ложиться раньше вечером спать. Get up early. И вставать еще раньше. 2 часа. And chant all your rounds. И вычитывать все свои круги. And then do the cooking. До приготовления завтрака. Then the prasadam you cook will be ecstatic. Тогда прасад, который вы будете готовить, будет наполнен экстазом. Any other comment or question? Какие-то еще комментарии или вопросы? Oh, yes. Hare Krishna. I'm just curious about the chapter of Srimad Bhagavatam and Uddhava Gita, where Krishna gives the instructions to Uddhava. Yeah, what about it? Вопрос. Что с Uddhava Гитой? Вопрос по поводу. Да, вопрос по поводу Uddhava Гиты. Какой? Okay, понятно. See, the thing is, Uddhava Gita is going on from where Bhagavad Gita finishes. Uddhava Gita начинается там, где заканчивается Бхагавад Гита. And just going more deeply into related subjects and just taking everything further.
В Бхагавад-гите обсуждаются более глубокие темы. Бхагавад-гита, in Бхагавад-гита, Krishna is bringing Arjuna, and through Arjuna he is bringing us to the point of agreeing, yes, I'll surrender to Krishna. В Бхагавад-гите Кришна говорит Арджуне, и через Арджуну поднимает нас до уровня понимания, что да, я не есть это тело. No. Well, including that, but that we must surrender to Krishna. А также, что мы должны предаться Кришне. Because Arjuna, he didn't want to surrender to Krishna. Поскольку Арджуна не хотел предаваться Кришне. He wanted to do his own thing. Поскольку Арджуна хотел сделать выбор по собственному желанию. So Krishna spoke Bhagavad Gita, and Arjuna agreed. All right, I'll fight. Но ввиду того, что Кришна поведал ему Бхагавад-гиту, Арджуна согласился: я буду сражаться. So then Uddhava Gita, and actually the whole Srimad Bhagavatam really, is explaining different aspects of devotional service to Krishna. Uddhava Gita, как и весь Шримад Бхагаватам, объясняет различные аспекты преданного служения Кришне. Now we've agreed, okay, I'll surrender to Krishna. I'll become a devotee. Теперь мы согласились. Да, я стану преданным, я согласен с Кришной. So now, how will I serve Krishna? What is involved in serving Krishna?